Створення навчального центру «Райський» керівники одноіменної корпорації плекали достатньо давно. Упродовж дев'яти років для цього проекту відбирали найкращих косметологів, майстрів манікюру та педикюру, стилістів, перукарів та адміністраторів. Їм прищеплювали любов до професії та гордість за місце роботи. В индустрии красоты один из самых главных вопросов ⁇ это вопрос специалистов, профессионалов, которые работают. И так как мы работаем уже много лет, за эти годы мы столкнулись с такой проблемой, что очень мало людей, которые, которых мы можем взять на работу, которые к нам придут с достаточным уровнем профессион, своего профессионализма. А те, которые приходили к нам после курсов обучающих, нам приходилось все равно их обучать практически с нуля. Таким образом, мы подумали, что нам уже давно пора открыть свой обучающий центр, где мы бы могли обучать специалистов, которых бы могли потом спокойно брать на работу и быть уверенными, что они будут работать на таком же уровне, на котором работают все наши специалисты в салоне. Эта идея витала в воздухе уже много лет, но все никак не было какого-то толчка, который бы нас заставил это сделать. Но потом мы узнали о программе Европейского банка реконструкции и развития, который поддерживает малый бизнес в Украине, помогает его развивать. И с их помощью мы открыли, создали этот центр. С их помощью, с помощью их консультантов мы составили программы обучения. Наши специалисты были обучены преподавать для взрослых людей. Ведь важно не только делиться информацией, а нужно уметь зацепить студентов, особенно взрослых людей. Это есть свои нюансы. Сделать процесс обучения интересным, вовлечь людей, которые обучаются, чтобы они это все приняли и Пропустили через себе і потім могли вже це в своєму роботі. Увесь цей час у Райському відпрацьовували корпоративну культуру та формували команду. Зусилля колективу та керівників мережі салонів СПА гідно оцінили. Уже більше двох років працює наш обучаючий центр, і за це час ми обучили около 70 студентів різних спеціальностей. Потенційних клієнтів переконали, звісно ж, невичерпний творчий потенціал засновників корпорації, прагнення постійного професійного та особистісного зростання, а ще величезна база знань і навиків працівників салону. Рівень професійності колективу вражає. Більше всього, звісно, ми обучаємо косметологів, так як наш салон спеціалізується на косметології. Также и косметологов, студентов мы обучаем больше всего. На втором месте это массажисты, эстетисты и специалисты педикюра. И есть две таких специальности для управляющих. Это учет в салоне красоты и Курс, который так і називається для управляючих салоном красоти. Місія навчального центру розповсюдження та утвердження високих професійних стандартів якості послуг та обслуговування у салонах краси. Мета якісна базова професійна підготовка фахівців індустрії краси. Чем отличаются наши курсы от других похожих курсов? Ну, первое – это то, что преподают люди, которые работают, то есть которые находятся в курсе всего, что происходит, и которые, у которых есть эти все навыки в руках, в пальцах, и они делятся живым опытом. Второе ⁇ это то, что мы проводим обучение на косметике, опять же, на которой салон и работает. То есть студенты не должны покупать дополнительные какие-то материалы расходные, как это часто бывает в других заведениях. А, ну, то есть они приходят и обучаются. И потом, так как они учатся на том, на чем мы работаем, они выходят уже полностью готовыми специалистами которые могут работать с самыми современными методиками в индустрии красоты. Самое главное, что необходимо иметь, чтобы прийти на наши курсы, это желание учиться. Но для некоторых специальностей, например, косметология, нужно иметь, конечно же, базовое медицинское образование. Так уж в центре навчают администраторы, так и салонев. Викладають у навчальному центрі Райський і спецкурс для власників салонів краси. Там охочі дізнаються ази так званого салонного бізнесу, засвоюють сучасні принципи створення власного бізнесу та успішного його просування. В этом курсі ми ділимося секретами, нюансами ведення бізнесу, починаючи з самого начала от бізнес від составлення бізнес-плану, від составлення концепції ідеї салону краси, также обучаем как правильно вести учет в салоне красоты, как правильно работать с людьми, как правильно работать с внешними организациями, с поставщиками, с проверяющими органами. Очень-очень много нюансов, которые есть в этом бизнесе. Их, мы делимся этими секретами на курсе для управляющих. У навчальному центре Райской, який є структурным подразделом салоне салонів Райской, выкладывают проведни майстри райских салонов спа. Таким образом, преподаватели практики, которые сами постоянно находятся в процессе обучения, потому что мы мы вместе со всеми сотрудниками посещаем международные и национальные выставки, семинары, тренинги. Постоянно происходит повышение квалификации, то есть э, люди, которые преподают, они в курсе всех новинок, всего нового, что появляется в нашей индустрии, и сразу же делятся этим со студентами. Курс косметологии охочим до знань» ему Тетяна Яковенко и Марина Шевчук. Бажающим освоить этот спецкурс нужны дополнительные навычки, Базовая средняя или высшая медичная освіта. Курс косметологии включает в себя ведущие темы, то есть есть определенное количество часов и тем заявленных, которых специалисты салона СПА Райски должны преподать клиентам. Это прежде всего должны быть студенты, имеющие начальное базовое медицинское образование. Курс косметологии включает в себя анатомию физ физиология кожи и придатков кожи, заболевания кожи и волосистой части головы, санитарно-гигиенические требования к организации косметического кабинета, аппаратная косметология, это все виды чисток, механическая, травматическая, ультразвуковые чистки, также курс косметологии включает несколько видов массажей проходятся депиляция восками или э, лазерные фото то есть это все темы которые с которыми сталкивается косметолог в нынешнее время все это на базе курса э, рассматривается то есть есть э, определенное количество э, часов начитки и практически все это отрабатывается на практике очень популярен этот курс очень много желаю и, соответственно, выходят уже достаточно полноценными специалистами, которые могут уже приступать чуть ли не на следующий день уже к работе. Ну и по окончанию курса мы всегда с нашими курсантами остаемся на связи. Они по любому вопросу могут с нами связаться, по какому-то практическому, теоретическому. То есть любые какие-то консультации мы можем дать. Вот. Все, что нужно, мы всегда поддерживаем связь и продолжаем как бы учить, учить и учить и помогать. Мы постоянно поддерживаем эту связь, какие-то, вот опять же, выездные семинары, выездные какие-то конгрессы. То есть косметология вообще такая сфера, которая не стоит на месте, она всегда шагает вперед эстетика, всегда вот идут какие-то новые инновации, направления, которые вот, нельзя выучиться К косметологии, вот получить какое-то базовое знание и на этом остановиться и сказать, что вот я уже хороший косметолог и я могу работать. Косметологии нужно изучаться постоянно, слышать о новинках, постоянно Іх каби бы, ізучать, внідрять свою работу, ну не стоять на месте. Поэтому мы своим курсантам всегда вот где-то там вот предлагаем, зиве поехать с нами, поучаствовать. Тих, кто вивчає курс косметології, навчають усім апаратним технікам, які представлені у салоні. Їх знайомлять із ін'єкційними методиками, азами антисептики в салоні, а також нормативними документами, що регламентують роботу салонів краси, а відтак і косметологів. Мы проходим э, фармакокинетику, то есть и лекарственных препаратов, и фармпрепаратов, для того, чтобы э, специалист мог прочесть, что написано, что заявлено, и сделать свой индивидуальный выбор, с чем он может работать. Студенты имеют возможность попробовать и аппаратные техники. Также в нашем салоне представлены ведущие аппаратные техники, это и фракцель. Это и ультразвуковые, фонофорез и много другие. То есть аппаратная техника показана и для тела, и для лица. То, без чего не обходится косметология современная, это курс массажа. Массажа лица, шеи, декольте. То есть пластический массаж, классический массаж. Наши курсанты с удовольствием посещают наши курсы. Они проходят как в виде лекций, так и практических таких вот навыков приобретают. То есть все это проходит на хорошем Хорошей профессиональной косметики, непосредственно поэтому э, наши ученики уже могут как бы освоить все навыки и выходят с богатым багажом знаний, потому что они уже непосредственно пробуют все косметические средства, как говорится, на ощупь. По окончанию курсов косметологии э, у каждого студента есть возможность работать в любом э, учреждении, в любом, или это будет салон красоты, или это будет клиника. То есть если у человека есть медицинская Образование плюс косметические курсы он свободно может работать при желании. Но на этом, конечно, не останавливается рост. Мы сами работая в течение скольких лет. Но я всегда повторяю своим студентам, что мы постоянно учимся. Мы не останавливаемся. В этой индустрии невозможно остановиться, потому что на сегодняшний день она идет такими шагами вперед, что каждый год мы, мы сталкиваемся с новым студентом. В основном здесь невозможно остановиться на чем-то. Очень быстро эта индустрия развивается, и потому, чтобы быть успешным косметологом, чтобы быть, но ну, в любом деле успешным человеком, нельзя останавливаться на достигнутом. Начальные программы, за якими выкладывают у центре, разработаны из урахованием особливостей с принятия начального материала взрослой людиною. Длительность курсов индивидуально для каждого курса. Кроме того, она может быть, программа может быть составлена индивидуально. Есть количество часов, на которые рассчитана эта программа, и мы можем сделать ее более интенсивной, и пройти, допустим, там за неделю или за две недели. А можем наоборот растянуть, если человеку удобно, допустим, по выходным заниматься. Мы можем растянуть курс, заниматься только по выходным. Программа составлена, есть часы, есть темы, которые должны быть прочитаны. Так как группы маленькие, обычно у нас 2-3 человека в группе, не больше трех. Очень легко подстраивать график под индивидуальные потребности наших студентов. Спецкурс догляд за тілом у спа-салоні викладає провідний масажист-естетист Аркадій Кравець. Мета цього курсу набути практичних навичок та засвоїти теоретичні знання, необхідні для освоєння спеціальності масажист-естетист. Формат курсу, лекції та практичні заняття. Кожний блок лекцій і практичних занять буде закінчуватися тестуванням, на якому учащийся буде демонструвати свої практичні навики. Курс розрахований на 69 годин. Заняття, за словами Аркадія, тривають близько трьох годин на день. Цільова аудиторія курсу масажисти та косметологи. Учащийся після закінчення курсу. Це масаж екзотичними аксесуарами, лімфодренажний масаж, антицелюлітна техніка, моделіруючі масажі. Практика спа-програм, антистресовий масаж, апаратні техніки, роліка, вакуумний масаж, пресотерапія, радіоволнової ліфтинг освоїть випускники центру, що навчаються за спеціальністю масажист-естетист, також ароматерапію та медовий масаж. Окрім того, у навчальному центрі Райський представлено кілька курсів манікюру, а ще курс з набуття навичок, стиліста перукаря. Чим хороша наша професія? Тим, що творческого начала здесь очень много. И творческим людям, которые, мы, которые чувствуют, что им это нужно, которые хотят получить хорошую базу для дальнейшей работы, мы предоставим без всяких вопросов. Очень большой акцент будем ставить на стрижках. Поначалу, конечно, это будет теория, но в основном акцент будет ставиться на практике. Косметику предоставляет наш салон для использования, так сказать, в обучающем процессе. И также наш не клиент, а ученик будет иметь возможность знакомиться с очень хорошими новыми продуктами в сфере красоты. Это начиная от косметологии заканчивая парик, ну, парикмахерским делом. То, что касается э, тех людей, на, ко, на ком будут учиться, изначально это, конечно, будут болваны, потому что ну, если человек совсем не имел никакого доступа к волосам, никогда раньше не работал, есть обучающие болваны, на которых можно отработать какие-то тенденции. Э, ну, также, конечно, лучше привлекать всех своих знакомых, родственников, на них тренироваться, не только приходить здесь учиться, но и также не упускать эти моменты дома, если есть возможность, я думаю, у всех есть много родственников, которые помогут с радостью получить какие-то навыки. Конечно, еще один момент, то что в дальнейшем мы учим работать с клиентом непосредственно, ну как бы подбирая ему все, и начиная от образа, заканчивая стрижкой. Ну то есть главное, что было бы желание, это мы все поможем, и все, я думаю, получится. Oh so. Здесь, так сказать, безгранично, если есть фантазия, возможности безграничны. И еще раз акцентирую внимание, что это мы все будем проходить, обучать, подбирать по, по форме лица, по цветотипу и так далее. Конечно, те, кто покажет себя с очень хорошей стороны, во-первых, салон поможет потом в трудоустройстве, это во-первых. Во-вторых, он будет востребован, у него будет много клиентов. То есть, Главное получить хорошую базу и огромное желание. Научение у центрі «Райский» позитивно характеризует индивидуальный подход до кожного студента. Мы в работе используем самые последние разработки и аппаратные, и в косметике. То есть все, что самое, ну, самое лучшее. Мы подбираем самое лучшее для наших клиентов, и этим же мы делимся на курсах, когда обучаем студентов. Корпорация «Райский» не выключает возможности подальшего працевлаштування наикращих выпускников, або ж надання им конкретных рекомендаций щодо работы у тому чи іншому салоні. По окончании курсов и при условии успешной сдачи экзаменов, мы выдаем сертификат нашего обучающего центра. С этим сертификатом потом достаточно легко устроиться на работу. У нас было очень много студентов не только из Черкас, но и со всей Украины, и даже из России были женщины, которые я, косметолога хотели стать и они потом достаточно легко нашли работу у себя в городе где они живут Кожен курс у навчальному центрі Райський побудовано за ексклюзивним принципом авторської методики. Навчальні програми містять чимало практичних занять. Це дозволяє слухачам курсу максимально ефективно засвоїти отриману інформацію, по тому продуктивно використовувати її у майбутньому. В індустрії красоти люди знають наш салон, і наших спеціалістів, так як вони і участвують у виставках, в семінарах, печатаються в журналах, тому вони розуміють які студенти виходять з нашим сертифікатом і достаточно легко і з радістю беруть їх на роботу. Безцінні знання, що їх по завершенню навчання отримують випускники навчального центру Райський, відкривають перед ними нові можливості та горизонти. Если ваша мечта работать в индустрии красоты, если вам нравится делать людей красивыми, если вы хотите, хотите постичь секреты волшебства, как это дарить красоту людям, приходите к нам, и мы вас обучим, и вы будете счастливы в своей новой профессии.